Ну вот мы отправляемся. Мотор завелся, выдали всем жилеты. Вот я вас все время сзади снимаю, прям ничего, нет, лица не видать. Все, отчаливаем. Забирает, что ли, еще кого? Я не знаю, вроде мест нет. Садитесь сюда ко мне рядом. А вы все время в затылок ваш и все. Вот. Это следующая остановка, собирает пассажиров.